Электрический очаг Frispos 50 LED FX, потрясающий эффект пламени, муляж дров, выполненный по слепку настоящих дров, расположенный за прямым стеклом. Регулировка яркости пламени, 5 режимов, регулировка цвета пламени, желтый, красный, зеленый, синий, красно-синий, авторежим, смена цвета пламени каждые 15 секунд. Новый кварцевый обогреватель с функцией климат-контроль спрятан в верхней части очага. Обеспечивает обогрев в холодную погоду, а что самое главное, не сжигает кислород в помещении. Чтобы узнать больше, спуститесь под видео, там есть ссылка на наш сайт. Мы ждем вашего звонка. Нажмите на ссылку, позвоните нам, и вы останетесь довольны. Спасибо за доверие. А еще нажимайте на вот это видео в рекомендации, либо посмотрите отзывы о нас.